А с родным не надо. Хоть я сохраню. Нельзя же память на помойку выкидывать. Да не горюйте вы так, Татьяна Андреевна. У вас-то с родными все в порядке. Ложитесь. Сейчас мы с вами укольчик сделаем. Нет, милая, не надо укольчика. Ну-ка, ну-ка, что это за настроения такие? А лечиться кто будет? Не буду я лечиться.